Вау! Вот это красота! Мне кажется, что Казахстан – это самая недооцененная страна в мире, и в плане туризма потенциал здесь просто фантастический. Я вновь в этом убедился благодаря путешествию на восток Казахстана. На протяжении 5 дней я любовался красивейшими видами восточной части страны. И на самом деле это действительно край, который заслуживает особого внимания. Природа тут поражает своей красотой и разнообразием. Наверное, поэтому сейчас в Катон-Карагае строится большой новый аэропорт. Так что уверен, сюда скоро полетят туристы со всего мира. Ну и, конечно, надо сказать рахмет Kia Казахстан за то, что они организовали автопробег Kia Go, где мы, кстати, смогли в очередной раз убедиться в комфорте и надежности автомобилей марки. Девиз автопробега – открывать неизвестный Казахстан. И уверен, что у нас это получилось. Ну а всем, кто еще не успел побывать в Восточном Казахстане, я это крайне рекомендую.